Давай посмотрим. Мы пришли куда? В музей леса, да? Идем смотреть, кто там. Куница лесная. Вот они какие, куницы. Это не все не настоящие, солнышко. Не бойся. Я видела один настоящий. Что? Зайчик. Ну, зайчик был настоящий. Мы как будто в пещере. Здорово. Ничего прикольного, нравится. Я не была здесь ни разу. Вон, кто здесь? Полярная сова. Какая? Смотрите, какие у нее здоровые крылья. Огромные. Да. Ну, они как... Ну, они полностью похожи на настоящих. Просто это как макеты. Туда. Пойдем. Чучело называется. Это кто у нас? Кулик. Ничего себе, кулик-сорока. Большой. Ох, крысь какая красивая, да? На персика похож. А там кто, смотрите, сзади? Ну, как будто в лесу, да? Ну, это музыка записана, но как будто в лесу мы. Журавль. Да. Рябчики, смотри. Ну, птички. Рябчики. Он медведь какой. Ну, мишка. А это дрозд. О, лиса. Еще. Лиса там? Я боюсь лесу. Боишься? Но она не настоящая здесь, солнышко. Да. Это мы как будто бы в лесу. А это кто это? Это тоже лисица обыкновенная. А вон ворона, Это смотри. зайчик. Точно. Это беляк. Заяц-беляк. А это вороны сидят. Сороки. Здесь кто сидит у нас? Сокол, сапсан. Хорек, смотрите. Видели? Видели хорька? Ох, это кто сидит-то? Лоси какие. Вот это лоси, да? Обалдеть. Что? А? Это не настоящий солнышко, не бойся, не хороший. А, это косули. Беркут. Кто здесь? Ох, какая сова. И вон летит на нас сова. Енотовая собака. Вот еще какие. Луток. О, волки какие. Ты боишься, что ли, Настя? Кабан. Да, ну не бойся, они же здесь. Смотри, какой большой лап. Красота. Ну какой кабан. Тут спрятался. Сидит. Олень. Ага. Ой, какой выдра. Выдра стоит. А это кто? Андатра. Маленькая такая. Здорово. Красота. Как будто прям в лесу. Тут еще. Да, Настенька. Что настоящее? Нет, солнышко, это все чучело. Просто показывает, какие бывают животные. Еще картины. А здесь что у нас? А смотрите, здесь разная утварь. Смотрите, вот так вот мед собирают.
Вот в такие ячейки пчелки мед приносят, и потом из него мед нам делают. Ох, какая пчела, да, как будто бы. Она не настоящее солнышко. Это вот, видите, как будто бы вот мед в таких раньше хранили в бочонках. Вот такие, смотрите, еще. Высиживает яйцо. Да, вот это. Ага, петушок тут. Волк, как настоящий, зубастый. Ох, какой. Тут зайчик. Кролик, привет. Черепашки. И черепашки здесь живут. Привет, черепахи. Ох, как вас много. Ну дай ему. Настя, ну дай ему в ротик. Боишься? Чего ты бросила? Я тоже хочу прыгнуть. Зайчика нам. Мама. Где он? А, расскажите мне, кто здесь есть? Ой. У вас это самое большое впечатление, да? Кто еще есть? Еще косуля. Олень? Косуля, Олень. Ой, лисичка. лисичка, беркут. Ага. Мама, можно туда залезть? Где ежик? А, точно ежик. Я даже не Это заметила. я видела. А, это вот видели хорек вот это. Алло? Хорек, морек, нарек. Я вижу орел. Вот он орел. И вот орел. Вот еще. Здесь и так не сложно. Что вы делать? Надо вот и здесь и так не сложно. Давайте помогу тебе. Мама, М, там видишь? Вижу. Давайте его попробуем. Еще раз расскажи. Пчела умирает, потому что ее жало остается на руке человека. Это когда его укусит, да? Да. И она тоже погибает, да? Да. Откуда ты все знаешь? Садики рассказали. Ага, отлично. Это Бабочки Да, разные, это- красивые. та-та-та-та-та. Мне все нравятся бабочки. Мама, смотри, вот одно не такое ложка. Да, сломалась. Да. Что ты смотришь? Смотри, Смотри, бабочки. а одной бабочки нет. Мама, посмотри сюда, мама. Это кто такой? Да, это кто это? Глухарь. Похоже на елку. Ник- Мама, я вижу кого. Глухарь. Птица такая. И вот еще. А, это глухарка. Попал в ухо.
Куда сходили мы? Музей. Музей леса. Интересно было посмотреть? Да. Настя, интересно было?